Нифига себе, хоккей! Блин, сука, уже Дима, я не готов. Ща. Готов! Я вставать не буду. Я диванный ветеран. Погнали, хлопчики. Молодчик. О, точно, надо Сереге позвонить. Заодно и хоккей вместе посмотрим. Ща, выбрасывай, да. В чужую зону выбрасывай. Что делаешь? Чё? Дрочек? Не, то, что я никому этого не скажу, то, что... Может, с тобой ты знаешь, я же мандила. Это, приходи ко мне бухать, да, в смысле, я хоккей смотреть. Да, тут, видите, наши играют. Заодно там потом это... Жду, давай Серёга жду. Серёга, мой сосед с первого этажа, вот такой вот мужик вообще. Маляр от бога, белком по асфальту. Ну давай, ребята. Чё ты ждёшь, давай выбрасывай уже, Перехватывай, давай. Да не жалей ты клюшку. Серёга, короче, вот такой вот мужик. Он, если надо, лампочку с фонарного столба уличного скрутит. Кризис! Давай. Мы с Серегой, короче, мы с ним на войне познакомились, и всю Call of Duty прошли. Вот такая вот война. Серега молодец, прикрывал. Судья, вот это мы уже все, уже повисло. Глаза разуй. Молодец, молодец. Да, конечно. Не, ну Серега не может подвести, он должен прийти, я его уважаю. И он меня уважает. О, видал, да? Все, красава. Сережа, где же ты, блядь, если я пидмастер? Думаю, костей же не будет. Лево, сюда, помогу. У тебя Серега придет и мне наваляем. Всем этим. И что ты там руками своими полосатыми машешь? И что вот это вот? Что ты свои ручки-то развел? Играем? Правильно, не знаю, еще не судьи. Все правильно сделал. Не, я, конечно, все понимаю, но Сережи до сих пор нет. Кто это? Спит.
тихонечко. О, осталось. Пиво надо еще. Взбодриться. А Серега пускай спит, не будем будет. Я здесь. Вот туда. Крышку на задницу засунь. А, скоро же. Молись этим богам. Никто не пьян. Серега, давай еще. Классно сидим, потарало. Серега, ну хорош курить, иди уже, а. Хоккей уже идет. Шайба-то резиновая, дунья твоя башка. Фу-фу-фу, блядь, Сереж, я буду рубить, ну ты накал. Все, блядь, короче, нахуй, вы попали, блядь. На войне, как на войне. Все, я готов. Вот такой вот хоккей. Вот такой вот хоккей. Thank you.